Здравствуйте, с вами Николай Куприков. Сегодня короткие и невероятно смешные видосики. Приготовься к просмотрике. И первое видео — говорящая собака. Она говорит hello, если кто не понял, типа привет, привет. У мужика явно лучше получается. И обратите внимание на эту большую собаку. Ей вообще наплевать на взрослых дегенератов. Подождите, что она сейчас сказала? Оказывается, лаять она тоже умеет. Блин, а прикольная тема. Ау! Ау! Вообще классно. Попробуйте вы теперь. Знаете, где бы она очень пригодилась? На рок-концерте. И второе видео — кот и снег. Снег и кот. Снегокот. Кот пытается справиться со снегом вышиной 120 сантиметров. Практически с меня ростом. Может быть, он ищет клад? Или закапывает свои... Это гигантский лоток. Никогда не сдавайся. Только мы с котом по снегу идем. Только мы с котом по снегу идем. Сяду я верхом на кота. Ты неси по снегу меня, по глубокому снегу моему, по глубокому снегу моему. Да ну нафиг, я домой. Недолго длилась прогулка кота, прогулка кота, прогулка кота. И наконец-таки третье видео. Женщины тоже храпят. Самолет! Где? О, классно! Это точно женщина? Так, длинные волосы, зеленая футболка, кольцо на среднем пальце, резинка для волос, накрашенные ногти. Какие вам еще нужны доказательства? Это Люфтваффе! Achtung! Granate! Überprüfen Sie die Waffen! Sie dürfen nicht wieder blockieren! Zurück! Zurück! А давайте без картинки. Какие ассоциации? Как будто сумоист храпит. Да она просто неудобно лежит. Вот и все. После такого видео она вообще спать не будет. Никогда. Но сначала она прикончит этого шутника. Храп – специфический процесс, сопровождающий дыхание человека или животного во сне и выраженный отчетливым, низкочастотным, дребезжащим звуком и вибрацией. Животные тоже храпят? Нет, на мышь это не похоже. Нам нужен кто-то крупнее. О, то, что надо! Ха! Так, шутки в сторону. Итальянские ученые пришли к выводу, что хронический ночной храп приводит к деструктивным изменениям в мозгу, уменьшая количество серого вещества и значительно снижая умственные способности. Будите ее скорее, она же одуреет! Скорей! Пожалуйста! Подписывайтесь, если понравилось, жмите большой поднятый палец вверх, рассказывайте друзьям, не храпите. Ссылки все ссылки внизу. Видео на обзор отправляйте через форумы на сайте в разделе на обзор. Тарарарара-та-та. Кот пытается справиться Так, внимание, шутки в сторону. Итальянские ученые пришли к выводу, что хронический ночной храп приводит к деструктивным, приводит к деструктивным, уменьшая количество серого меньшинства. Вы серое меньшинство.